Это еще что за чебрик у меня на границе? Подумаешь, самая обычная ЧВК. У меня пока тусуется до поры до времени. ЧВК? А если он вторгнется на мои территории? Да-да, и на мои! Будто ему нечего делать. Расслабься. Никто тебя по новой делить не собирается. Делить? Ты мне еще не все репарации за оккупацию выплатил. И мне! Репарации? Что? Куда вы уставились? Полон! Я тебе тут репарации принес. Польша сзади!